Тобто я на себе позиціоную лише як об'єкт стосунків, на який хтось має звернути увагу, має піклуватися, має ці стосунки побудувати за неї. Так як взагалі вийти на шлях побудови стосунків від власних бажань, власних прагнень, вийти на шлях побудови, що для цього треба зробити конкретно, які конкретні кроки. Чоловік він тоже зразу бути на любов, на сезідання, на какое то позитивне. созидательное начало, уметь это делать. Он должен быть, иметь такую внутреннюю установку именно на это. Если человек имеет внутреннюю установку на то, что он что-то хочет получить, Естественно, это правильно, что у него есть некоторые потребности, но эти потребности могут в этой созидательной модели быть реализованы, вписаны в эту модель. Если они выхолощены и имеют содержание созидательного, то это обречено на неудачу на каком-то этапе, когда наступит кризис уже этих обменов, уже нечем будет меняться и какая-то сторона на какой-то момент будет не удалить А как на практике сформировать эту установку правильно? Нужно быть содержательно наполненным, желательно поскольку нельзя строить отношения просто на уровне отношений, интересоваться не просто человеком, а делом, которое он занят, вместе с ним каким-то делом. То есть должно быть содержательное насыщение. А это не в до объективной модели относ? Нет, нет, нужно совместное со творчество соучастие. Там масса нюансов, которые меняют личностную установку. И если установка такая потребительская, то в принципе рано или поздно, я еще раз повторю, что она ну, драматично может закончиться. Вот она хорошо заканчивается, когда кто-то сохраняет эту виктивную модель до конца, Он готов жертвовать и этой жертвой счастлива такая вот вторичная выгода где-то нравственно она чувствует себя, вот он, он надо мной издевается, она терпит и вот ради семьи, ради детей, еще ради чего-то она просто поддерживает эту виктивную установку, дабы поддержать свою самооценку, вот таким парадоксальным путем. Но я думаю, что это непродуктивно или контрпродуктивно, такая защитная модель не стоит такую модель воспитывать в себе или придерживаться этой модели. Но мы просто пользуемся теми моделями, которые мы видели. Модель собственной семьи, модель соседей, модель жизни. Мы так их обобщаем, эти модели. И считаем, что они только в жизни и реализуются. Поэтому нужно строить, созидать, быть пластичными созидательно, содержательно настроенным, Тогда может получиться результат. Я надеюсь, что человек достаточно пластичен и гибок для того, чтобы найти моменты соприкосновения, сотворчества, соучастия. И еще один маленький момент, о котором я тоже бы хотел сказать. Дело в том, что мы, работая на ожидания, Иногда не заявляем о собственных интересах. Вот там, скажем, женщина строит отношения, там где-то выражает какие-то чувства, там, или где-то заинтересованность свою, или дело вид, что выражает свою заинтересованность и так далее. Но когда наступает момент а, сближения, когда начинают раскрываться карты, и человек действительно начинает отвечать на вопрос, что он хочет, он не всегда а, артикулирует свои желания. И а, если строятся отношения, они становятся, строятся на искренних основаниях. Тогда, когда женщина может действительно сказать, что я хочу семью, я хочу детей, я хочу их воспитывать. И это нормально для женщины озвучивать и свои бажания. Это нормальное положение вещей. Он должен знать, чего она хочет. А вот она хочет его, так сказать, осчастливить неожиданно о том, что у нас будут дети. И он в ужасе держится за голову. Это для него уже, так сказать, ситуация образования, жесткое образование семьи, а вдруг он не готов, а вдруг он еще не, не состоялся социально, как он хочет. Там тоже масса своих, так сказать, картин есть, которые перед собой выстраивает, опасаясь чего-то вот. и так далее. То есть желательно сразу сказать, чего ты хочешь, чтобы было все понятно одному и другому человеку, чтобы они могли соотнести эти условия. Чтобы это не было неожиданности. Может ли мы можем подсказать какие-то конкретные думки, какие-то конкретные решения Яне? во-первых, у нее нет пока еще этого элементарного кризиса, кризиса обостренного принятия решений, необходимого на завтрашний день. У нее время есть. Но нужно его использовать. То есть нужно идти туда, где есть люди, где есть занятые люди, содержательно занятые, насыщенные, наполненные. И вообще нужно искать личности а не искать внешний облик и функцию. Личность пластична, личность многогранна, и тогда можно вза взаимодействовать с этой личностью, конечно, нечто строить. Но и к себе надо придавить претензии, тоже быть личностью, тоже что-то искать, тоже творить, наполниться содержательно, и тогда она станет интереснее для личности, а не только как биологический объект. Поскольку эти биологические отношения, они, так сказать, эпизодичны, временные, да, и так далее. Ей нужно найти того или ту модель, которую она хочет. Нужно, чтобы эта модель была э, реализована в отношении с тем, кого она избрала для себя. Ну, я хочу сказать, что, естественно, у мужчины тоже свои модели. И важно, чтобы эти модели были согласуемы между собой, как-то это согласование, между прочим, я скажу, согласование может быть двух типов. Комплементарное согласование, одна модель дополняет другую, нам образуется совместная модель, либо общая модель, единая, схожая модель. То есть я похож на тебя, поэтому я тебя хорошо понимаю. Вот. Либо у меня есть что-то, чего нет у тебя, и наоборот, и мы вместе созидаем. То есть либо допол... взаимодополнение, либо сходство вот этих моделей, которые мы обладаем. Но здесь нужно смотреть, выбирать, не спешить, но и не медлить, что называется. И нужно проявлять некоторую активность. В этом смысле, потому что одно дело иметь намерения, другое дело их реализовывать. То есть надо попытаться реализовывать эти модели и не застревать на собственных ошибках. Я хочу сказать, что из ошибок, естественно, желательно извлекать некоторые выводы о том, что, наверное, нельзя путать да, какие-то намерения обладать, с намерением построить и так далее. Поэтому тут нужно быть внимательнее. І в я бажаю їй удачі, оскільки чим шире поиск, тим больше вероятность знайти того, кого вона хоче. Мені 22. Вийшла заміж, не знаю навіщо. Огідно додому повертатись. Я його не люблю, ми різні люди. Мене все бісить, без підпису. В самому питанні відвіт. Я не знаю ради чего, может, это виктивная позиция, о которой мы только что говорили, что вот человек терпит это положение, чувствует себя жертвой. Я думаю, что нужно менять позицию. Нужно оценить эту ситуацию трезво, если ее это не устраивает, нужно набраться, вот так не женское слово, мужество об этом заявить, и решить эту ситуацию. Она не нужна. Я думаю, даже тому, с кем она живет, она тоже не нужна. Поскольку жить с нелюбимым человеком, нелюбящим человеком, наверное, тяжело. Но лучше эти отношения разрывать, чем имитировать э, счастье для, не знаю, для оценки окружающих, что ли, близких родственников. Это ни к чему. Поэтому я думаю, что 22 года перспективе еще много. Будем считать, что это некоторый опыт. Важно извлечь этот, э, уроки из этого опыта и строить свою жизнь. Я 38, разлучилась 5 лет назад, у двух дочек. Не может никого встретить для семьи. Сначала за мужем тужила, потом рада а не выходит. Катерина Коломак. У нее ситуация более сложная, поскольку двое детей, и она хочет создавать семью в смысле полноценной семьи, как воспитательной системы, как системы хозяйственно бытовой и так далее. Поэтому Прежде всего, так как она расставляет акценты, я предполагаю, что она ищет отца для своих детей, она ищет надежного человека. То есть какие-то другие аспекты, наверное, отпадают или уходят в сторону решающими именно, становится именно эта составляющая человек способный на, на такие вещи способный любить способный принимать конечно это более э, узкий спектр поиска да, в этом смысле но я думаю что такие тоже есть есть хорошие мужчины которые это могут сделать э, но опять таки нужно проявлять некоторую активность и с другой стороны я хочу сказать что э, если женщина содержательна если она глубока, если она насыщена, то дети не станут препятствием для выбора мужчины. Одни, она будет желанна сама по себе и ее дети в том числе. Она может получить оценку уважения мужчины, как, как хорошая воспитательница. Поэтому важно понять, что возвращаясь к себе самой, Нужно к себе отнестись тоже содержать, но наполненно жить полноценной жизнью, не растворяться в детях, между прочим, тоже иметь свое, свое лицо, свое самоуважение, свой мир внутренний, невзирая на то, что там есть дети, и строить эти отношения. Ну, и, конечно, нужен поиск, но я думаю, что сейчас э, при нынешней постановке вопроса это тоже возможно. Немножко сложнее, э, немножко там спектр определенный возрастной. Но я думаю, это вполне, вполне возможно, решаемо для нее тоже. Поэтому важно, чтобы она не оставалась на наивно детской позиции, такая тоже возможно. Ей нужна романтичная любовь, там, так сказать, со знаками внимания, цветами, жестами, ресторанами и так далее. Это одна ситуация. И другая ситуация, когда она понимает, что нужно созидательный человек, надежный, добрый, может, неловкий в этом ресторанном смысле, но более ловкий, в надежный в отношениях, наверное, другая история. Живу в громадянському шлюбі 9 років. Чоловік каже, що не обов'язково одружуватись офіційно. А я б не проти весілля. Це дуже романтично і душевно. Чи можу я вважати себе заміжньою? Чи є взагалі різниця? Поліна, 31 рік, Харків. А з точки зріння атрибутіки? Навірно, є. Может быть, она недостаточно хорошо пояснила своему партнеру о том, что, насколько это ей важно, насколько это будет приятно, и может быть, если она это сделает, он и пойдет на этот шаг с одной стороны. С другой стороны, если он себя надежно эти 9 лет проявлял и дальше проявляет, и все хорошо строится, то может и в этом и нет никакой необходимости. Правда, есть какие-то юридические аспекты, которые там фиксируют отношения. Хотя я думаю, что в настоящих условиях большой а, нужды, так сказать, в официальных оформлениях нет. Вот, потому что брак может быть и гражданским, и строить отношения тоже возможно. Но я думаю, нужно подумать о том, есть ли за этим что-то у него. Может, он думает о том, что он может в любой момент частично считать себя человеком женатым, а частично и свободным, поскольку это тоже такие возможные варианты. Но нужно у него об этом и спросить. Ведь личные отношения, персональные, интимные отношения, близкие отношения требуют искреннего постановки вопроса и искренний ответ на, на искренний вопрос. Давайте спробуємо жити тут і зараз, пам'ятати про свої найкращі риси і спокійно відноситись до недоліків, бо вони є у кожної жінки і не заважають бути щасливою. Якщо щось вас дійсно непокоїть, працюйте над цим недоліком, але не заради заміжжя, а для власного задоволення. А ми чекаємо на ваші історії та питання за минулом, що ви бачите зараз на екрані. Мрії збуваються, а життя ще простіше не прощається.